Шлагбаум открывается, поехали мы, блин. Первый раз в жизни, нахуй, я тут ездил и охуел. Вот такая вот хуйня, нахуй. Едем на фуре, блядь. По мосту, нахуй, железнодорожному, блядь. Россия, блядь, щедрая душа, нахуй. Тут, наверное, тоже за платон надо, блядь, отдать, нахуй, этим пидорасам, блядь, нахуй, нет? Или железной дороге платить, я не пойму, блядь. То ли я на паровозе, блядь, то ли я на фуре еду, блядь. Хуй его знает, на чем вот я еду, блядь, и кому платить, нахуй, в нашей стране, блядь, ебучий. Вон она речка, блядь, вот она фура, блядь, нисколько вам не пизжу, пожалуйста, блядь. Вот она дорога, блядь, если это так можно назвать, нахуй. Ну, блядь, 1,5 минуты страха, и мы на другом берегу, блядь, нахуй. А когда ночью сюда заезжаешь, думаешь, сейчас, блядь, паровоз навстречу поедет и охуеешь. Ну, вот шлагбаум с той стороны колхозный закрытый, блядь, никого нету нахуй. Все, переехали, пиздец. Нахуй.